We take third question from Pooja. Теперь третий вопрос от Пуджи. С вами же благодарю за эту встречу, за все, что вы делаете для людей, с большой любовью и самоотдачей. И два вопроса. Что для вас самоотдача? В чем разница между любовью к себе и эгоизмом? Ма Прем Пуджа. So Ma Prem Pooja has asked, Swamiji, thank you for this meeting, for everything that you do for people with great love and dedication. And question, what is the dedication for you? What is the difference between self-love and selfishness? Thank you. Pooja, I should thank you for coming to this meeting. Пуджа, я очень I can благодарен, see что so ты many пришла на my эту old встречу. friends here. Я рад увидеть Which I столько was старых друзей. supposed to meet you in Kunsigar this month, И я должен May, был увидеться с during the вами в camp. Кунсангаре во время кемпа. So I am missing you. Я And this has скучаю по given me вас. opportunity to at least I can see your face. И для меня это возможность хотя бы увидеть ваши лица. So thank you very much for coming to the Zoom. Поэтому спасибо за то, что вы пришли в Zoom. You asked me that everything that you do for people with great love and dedication. When Osho was in physical body, Pooja, he didn't allow me to live with him more than 4 or 5 months in Pune or Rajneeshpuram. He used to send me back to Nepal. И когда Ошо был в физическом теле, он не разрешал мне жить с ним подолгу, максимум 4-5 месяцев, потом обратно отсылал меня в Непал. Так слышно? Напишите в чат, пожалуйста. It was painful to leave the master. You can understand that. И это было очень болезненно покидать мастера. Вы можете это понять. I never wanted to come back. I used to cry, weep, and request him to allow me to stay a few more weeks with you. И я всегда плакал и просил его, чтобы он позволил мне остаться еще пару недель с ним. So the Bhagwan gives me the answer that will answer your question. И Оша дал мне ответ, который будет также ответом на твой вопрос. One is to say that Arun, I have given you so much love. Он говорил: Арун, я дал тебе столько любви. So don't be miser. Поэтому не жадничай. Go to Nepal and spread it. Поезжай в Непал и распространяй ее. Share it with your friends. Делись ею со своими друзьями. And now also he is saying me the same things. И сейчас он продолжает повторять мне то же самое. That time my duty was only to share it in Nepal when Osho was in Pune or Rajneeshpuram. В то время моей задачей было распространять это в Непале. Now my home has become little bigger. It is global. И теперь мой дом немножко увеличился, и теперь это весь мир. And my duty is that whatever I have received from my master, И мой долг, что все, что я получил от своего мастера, I was not a very good case. I was not a very good shape when I went to the master. I was in misery and pain and suffering. и когда я встретил мастера, я был не в очень хорошей форме, я очень страдал, и у меня было множество проблем. He made me a happy being. И он сделал меня счастливым. So I can understand a lot of you have not seen Osho in physical body. И я понимаю, что многие из вас не видели Ошо в физическом теле. But I am carrying a love letter full of love for you. Но я несу от него любовное послание полной любви. So my duty is, and it's my only pleasure, that I share my love with you, which I have received from my master. И поэтому мой долг и также мое желание нести вам любовь мастера. You said, what is your dedication to you? What is the difference between self-love and selflessness? Ты спрашиваешь, что такое разница, какая разница между любовью Sharing к себе Osho. И быть эгоистичным. Делиться I Ошо. enjoy it.
it is not my service, rather it is my joy to share love with the people. И я наслаждаюсь тем, что я делюсь. Ошо — это не моя работа, это моя радость. It is the nature of life, Puja. И When это you природа вещей. give something, the existence gives you back multiple form, in a multiplied form. Если ты даешь что-то, что существование возвращает это тебе тысячи крат. So my advice to all my friends who are watching me, Поэтому я советую всем друзьям, которые сейчас смотрят нас, everybody has a loving heart. а, у всех есть любящее сердце. And everybody in the world is hungry for love. И все в этом мире жаждут любви. So whenever there is opportunity, Поэтому всегда, когда есть возможность, share your love. делитесь своей любовью. The more you will share, the more love will shower upon you from existence. И чем больше вы будете делиться, тем больше любви будет изливаться на вас из существования. That is my experience, that if you love somebody, even if that person does not return you, you will get rewarded from hundreds of other dimensions. И это мой опыт, что если человек любит, то к нему эта любовь будет возвращаться в 1000 раз больше. You ask about self-love and selfishness. Selfishness. Selfishness is the ugliest thing in this world. И ты спрашиваешь, в чем разница между любовью к себе и эгоистичностью. Эгоистичность — это самая уродливая вещь в этом мире. To hold things, to want everything for oneself, И если ты хочешь чего-то только для себя asking more and giving less, и просишь больше, а даешь меньше, it's not the way of a seeker. и это не путь ищущего. And self-love И любовь к себе is a byproduct — это побочный продукт of your maturity in meditation. твоей зрелости и твоей медитации. The more you will meditate, Чем больше more ты будешь mature your медитировать, meditation will grow. тем больше зрелой будет становиться твоя медитация, There will be respect for others and also respect for yourself. тем больше будет уважение к другим и уважение к себе. Those who don't meditate normally miss this self-respect. И те, кто не медитируют, те рано или поздно теряют уважение к себе. So, Puja, start sharing, Поэтому пуджа, начинай делиться, and you will surprise и that ты удивишься, existence will shower so much upon. The more you will share, the more will come to you. что существование начнет изливаться на тебя, и чем больше ты будешь делиться, тем больше будет приходить к тебе. Okay, and write down your experience after some time. All the friends who are listening to me, it is not only for puja, for everybody. Don't be miser about your love. You have so much love. You have so much energy. You can bless the whole existence. Each person has so much love and so much care and so much concern that one can bless the whole universe. И, друзья, у каждого из нас столько любви и столько заботы, что мы можем благословить всю Вселенную. И у нас хватит этой любви, чтобы благословить всю Вселенную. Поэтому каждый, кто сейчас слушает, и ты, Пуджа, через некоторое время понаблюдай и напиши, как результаты. Giving is living. Давать означает жить. The more you give, more alive you will become. Чем больше ты даешь, тем более живым ты становишься.